Всем привет! Ну, как видите, выехал покататься на своем велосипеде, заодно сниму видео. Сегодня речь пойдет вот об этой посылочке маленькой. Как видите, даже поймал. Прикольно получилось? Ну, нормально. Ну, меньше слов, ребят. Сейчас устанавливаем. Я надеюсь, у вас точно такая же проблема. Смотрели, может, на месте купить, а может, из Китая. Давайте смотрим. Ну и как всегда, куда же без распаковки? Вот такие колодки пришли. Сейчас достану до конца, чтобы вам видно было. Вот такого образца сейчас я буду ставить. И, ну и вторая колодочка такая. Взял, почему 2, не 4 сразу штуки, для того, чтобы можно было оценить их качество, ну и, соответственно, проверить, как пойдет торможение. И здесь, смотрите, есть направление установки указано. Ставьте обязательно так, если рекомендует производитель. Так, хочу дать еще несколько отдельных советов. Смотрите, у некоторых может возникнуть решение открутить данный винт, который зажимает тросик, чтобы отрегулировать тормоза, то есть подвести. Если у вас уже не хватает здесь регулировки, никогда не делайте ни в коем случае. Вот колодки подносились, здесь отрегулировали, тут вот такой стопор, так вот покрутили, выставили, допустим, тормозит нормально. Но если все, пошел скрежет, как вы видели у меня в начале, и у вас появится такое желание взять, открутить винт, ни в коем случае этого не делайте. В противном случае здесь идет зажим, у вас просто тросик стоит таким, как ёршиком, хоп, раскроется. И тем самым попадете просто на замену вот этого всего тросика. И, соответственно, вот то, что идет здесь под рамой, ну и идет, соответственно, сюда. И еще один момент. Когда колодки подносились с одной стороны, вы их переворачиваете и после этого следите за износом колодок. Я, к сожалению, это пропустил, хочу вам сразу показать. Смотрите, у меня получился такой вот протертый буртик. Сейчас я сниму колодки, покажу, из-за чего это происходит. Итак, перед заменой колодкой что надо сделать? Так как вы уже, допустим, подводили, вы откручиваете ваш стопор. Для чего это делается? Потому что колодка, она широкая. Сейчас это сравнение добавлю. Уменьшаем сразу, тем самым разводим нашу тормозную систему. Ну и уже меняем колодку. Итак, как видите, я колодки отвел. Сейчас я откручиваю первую колодку, показываю этот данный буртик, то, что я вам показал. И показываю, из-за чего это произошло. Итак, для удобства еще можно скинуть вот этот тросик. Тем самым у вас разведется вся тормозная система. И ваши колодки будут легко доступны. Откручиваю первую и меняю. Да. Итак, как видите, износ пошел по ободу именно протертости за счет вот этого торчащего кусочка металла. Соответственно, ну, у данных механизмов одна есть проблема, то, что они изнашиваются неравномерно. Поэтому сейчас меняем, смотрим, как будет работать новая. Сразу ставим колодку. И после этого накидываем комплект шайб необходимых для нашей установки. Ну и закручиваем уже винт. До конца не зажимайте, потому что вам придется отрегулировать по ободу, соответственно. Но я сейчас ставлю вторую сторону. Но с этой стороны, как видите, колодка меньше изношена, соответственно, износ почему-то получился более ровный. Я так предполагаю, скорее всего, что с этой стороны идет трос. И так как идет первое натяжение именно этой стороны, та сторона дорабатывается за счет вот этого корпуса троса. И я так понимаю, скорее всего, из-за этого неравномерный износ. Ну, соответственно, также ставим все шайбы назад. Есть комплект. Смотрите внимательно, как оно стояло заранее. Сейчас я это вам покажу, если вы не обратите внимания сразу на установку или вы уже сняли. Ну и порекомендую именно так же и ставить. Все, я не зажимаю. Сейчас регулирую по месту. Итак, после того, как наживили колодки, сразу ставим назад наш кожух. Ставим защитку. И после этого начинаем регулировать сами колодки. Откручиваете колодку, ставите ее на свое место. Смотрите, чтобы зазор был, не доставало до покрышки. Ну и зажимаете. И с этой стороны также берете, выставляете колодочку. После того, как выставили, берете ее, поджимаете. И тем самым установка завершена.
Итак, если вы разобрали вот до такого состояния, не посмотрели, как стояли данные шайбы, сразу показываю. Одна шайба, получается, вот такого формата становится сюда. После того, как вы одеваете колодку на ее место, ставите вторую шайбу такого формата с этой стороны. Как видите, она как конусом. Для чего? Смотрите вот эту шайбу, она внутри идет конусом. С этой стороны она идет ровно. Одеваете, соответственно, конус к конусу. И ставите уже вот такую шайбочку назад. Она идет ровненькая. И после этого, соответственно, делаете затяжку с помощью данного винта. Это на всякий случай, если вы разобрали и у вас шайбы не стоят на месте. Вот так вот это примерно выглядит. На таком расстоянии она должна стоять от покрышки, чтобы колодка не перетирала именно покрышку, а тормозила по ободу. Ну и со второй стороны точно такое же расстояние. После того, как вы все собрали, проверяйте, чтобы у вас все было здесь подсоединено. Здесь остается уже по ходу движения, когда вы будете ехать, подрегулировать необходимая степень нажатия ручки тормоза. Тем самым отрегулировав необходимое вам торможение. Но я сейчас проверяю. Ну что, ребята, на этом я завершаю свой обзор. Еду дальше кататься. Вы видели полностью установку данных колодок. Данные колодки мне понравились на данный момент. Они вообще отзываются классно, скрипа никакого нету, я вам это показал. Себе буду заказывать дополнительно на переднее колесо, ну, соответственно, буду устанавливать. Может, даже сниму шортс. И если тебе интересно, пиши комментарий по степени износа, ну, соответственно, дай мне хотя бы месяц покататься, друг. Я тогда тебе точно отвечу, как они. Ну, я рекомендую. Ссылку я оставляю внизу в описании. Спасибо, что был до этого момента со мною. И если тебе не тяжело, поставь лайк и подпишись. А то много вас зрителей смотрят без подписки. Я бы был рад, если бы вас было больше на моем канале. Всем пока-пока, я поехал кататься. И с вами был я, видеооператор Николай данного канала. Всем спасибо за просмотр, пока-пока.